Ну и попа боль. I cannot do this yet. Что так потно? Ой, бля, пиздец, как не хочется качаться. Придется. Надо. Да, блядь. Вот это вот больше всего меня бесит заново качаться. Ладно, хули делать. Блядь, нечего спиздить здесь накачать. Да. Так, ладно. Надо нахуй нового создавать. Берсерка, блядь. Да что за бред? Лагает, как не знаю что вообще. Ой, попа боль. Бред какой-то, а. Бля. Чем ты сначала качался? Расколом до Blade Fury пока можно взять? Я что ли? Ну. Да. Да, любым скиллом, лишь бы дамажило. И быстро. Не у тебя вот спрашивали, ты чё перебиваешь, ну бас? Тут у игрока профессионального спрашивали. Ну ладно, согласен, сейчас да. Не, серьезно, чем качаться, бля, берсерк? Да раскол нормальный, я качался. Ну я в табуле был. Ну, у меня есть табула, да. Финансы позволяют пока. Мажор хули. Ты этот билд, блядь, одевать заебешься. Cannot do this yet. Ты потратишь все, блядь. Блять, дворянку как бы, ну я думал шестилинг, если она ну, не может боссов шотать, придется берса качать. Ладно, я угнал пока. У меня серия началась. А у тебя нету, блядь, шмота какого я бы у тебя прикупил, что на берса? Ой, как лагает, а. Ой, там еще огоньки. Эх, блядь, ёбаная прокачка, пиздец. А ты Хуя, думаешь, мне на мне самом деле, нравится? мне раньше было, ну, легче, когда все акты одинаковые, знаешь, только Ну да, сложности. да. Сейчас, блядь, пиздец, нахуй. Так. Где моя табула раса, блядь? Что, нету, что ли? Они есть.
Что, блядь, обоссался, думал, табула нету, пиздец. Есть. Тапки, сапоги, пояса, давай. Как? Просто я третью, четвертую прожал, то есть антишок и броня. Ну вот это вот действительно уже все, я не знаю, это Что, ты запредельно. опять на Уберке умер? Да, это запредельный бред какой-то. Не знаю. I cannot do Бред. this yet. Да гори она в аду. А, да чё она такая потная, блин? Ну сегодня же днем ходил, вообще ни разу не рипнулся. Фух, блин. А есть разница от того, кого тащишь? Я просто не Наверное, знаю. да. Потому что жесть, ну серьезно, блин, почему она сейчас как-то более жирная и более дамажная, я не знаю. My mana is gone. Ах, первый акт, блядь, как я тебя люблю, сука. Пиздец. У меня такое ощущение, как будто меня выебали. Сука, опять первый акт, ебаный. Такое счастье, когда наш 10-й акт проходишь, пиздец. Больше не надо тебе, опять. Ай-яй-яй. Все, прошел. Не, ну серьезно, блин, ну днем Чё, вообще. выпало? Да, Нихуя? маска и облачение. Ну серьезно, я тебе говорю, днем ни разу не рипнулся. Сейчас раз рипнулся на этом. А, ну да, только на Азире. Ну блин, ну это все равно ад вообще какой-то, я не знаю. Так, 2 порта, один она, один я. Потом еще один я. Потом еще, видимо, один раз. Где я рипнулся-то? А, да, у меня залагало там.